Пожалуйста, благословите, чтобы мы получилось у нас. Господи, я благодарю. Намам Вишну Падая Кришна Пристая Бхутале Шримати Бхакти Веданта Сваминити Намине. Вместе, пожалуйста. Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Nirvishesha Sunyavadi Asatadi Satarine Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shivasati Bhakta-vrinda Hare Rama Hare Rama Hare Rama Kevalam Galo Naste Vanaste Vanaste Va Gajirannadham. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare
Харе Кришна. Давайте откроем окно. С той стороны, пожалуйста. Бадра Баларам Прабху ки. Прабхупада ки! Мы приглашаем харинамную группу Нама Амрита под руководством Нарисимха Шиваграма Прабху. Это путешествующая группа, да. Путешествующая группа по городам Золотого Кольца. Они только что с зимнего Харинама тура, заряженные. Они организуют вот совместные поездки, посещают вайшнавские фестивали, мантра-йоги. Еще один микрофончик можно, да? Роман Баба. Еще один микрофончик. Да, дальше радио. Возьми.